Смотрите, какой разнообразный топ. Юська Плей в рюкзак. И сегодня мы будем снимать обзор. Короче, мы сегодня будем запускать вот этот самолет, который мы делали в предыдущей части. То есть я делал. Отошел. Да, отошел. Вот. Вот так. Кто-нибудь нам продемонстрирует, как мы его запускаем? Да, я продемонстрирую. Блин, ты его сломал, не мытышев. Да, я Давай. продемонстрирую, только без. Да. Я снимаю не буду. Стой, Юля, подожди. Подожди, стой, иди на песок. Блин, его еще фиг запустишь, он тяжелый, не такой. Ребята, он тяжелый, против ветра он бежит. Я очком. Блин. Вот, короче, мы его сюда запускаем. Ну ладно, ничего. Ну давай, раз. Так, вот здесь. Раз, два, три. Раз, два, три. Обалдеть. Да дай! Отдал, быстро! Так, ну, давай. Он летает! Капец! Давай! Я еще снимаю. Да. Ты как думал? Ну, вот такие там тучи у нас. Вот там. Он вообще дряхленький стал. А такие там тучки, невезучие. Давай еще раз. Два. В ту сторону давай. Ну. Вот на ту, на реку. Давай, я успею. Давай, короче. Увы, он на песок упал. Идет, если Никита тащит самолет. Дай ко мне. Вот он так вот летает. Ну да, но было бы лучше, дай быстро. Если бы вот этот человек не наступал на него. Ой, что ты только не сделаешь. Ради вас, подписчики. Даже готов сделать самолет ради вас. Дай быстро. Стой. Короче, наверное, это кончина его. Вот такие, какой мы его сняли. Может, его в реку выпустить? Ну давай. Давайте мы теперь влекаем и его отправляем в последний полет. Сейчас мы его уже просто доломаем, потому что вот он так сломался. Уже все. Я не знаю, что с ним делать. На мусорку нести как-то стрёмно. На него много денег было потрачено. И я даже не знаю. И может он не оправдал ваши ожидания, но я все делаю это для вас. Так что, пожалуйста, оцените мой труд по достоинству. Потому что он полетал и правда классно. Так что судить, конечно, вам, но не забудьте подписаться на канал. И, кстати, вот. Было что-то, стало ничего. Жалко. А еще его просто один сломал. Зачем его пригласили? Думали, что он поможет запустить? Нет, не помог. Так что ожидайте следующих роликов. Не забудьте подписаться, еще раз говорю. Подписаться на канал Юська Плей. Ожидайте роликов. И мы будем выставлять для вас ролики специально с душой. Будем делать еще лучшие идеи. Так что спасибо за просмотр. Наш покойный упаковался с миром. Ну, мы его отнесем на помойку, конечно же. Не оставим же мы его плавать. Вот так получается. Уже видео к концу подходит. Его можно было бы сделать классный кораблик. Он бы еще поплавал. Так что можно сказать, это даже не только самолет, но и кораблик. Он плавает. Только, правда, с чьей-то... Ой, еще, кстати, прилив. Смотрите, какая красота. Он плавает. Мы
идем с ним на помойку. Вот так. Мы идем на помойку с ним вот так вот.